Привет, с вами Марина. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь открывает, все перекрывает. Кто это? Или что это? Давайте посмотрим. Стучит. Выбор. Выбор между бывшим, с которым были тяжелые отношения, гремит. Манипулятор. Выбор, опять выбор. Опять у вас выбор. Семейное благополучие, получение наследства, продажи или покупка недвижимости, для кого актуально. Стучит, гремит, на пороге стоит. На пороге стоит отшельник, с которым у вас были мутные отношения, от которых вы какое-то время отказывались, и на сегодняшний день вы в паузе стоите. Но это позиция суженый ряженый мой. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь открывает. Переживания ваши, ревность, страдания, влюбленность, недоверие, ограничения. Это ваши ограничения. Выходите из этого темного леса, и будет вам счастье. Будете находиться в комфорте. Всем удачи, пока.